Сказка «Какая птица плавает быстрее всех». Утки и чайки слетелись на первенство по плаванию. В соревновании будет участвовать пингвин, наш почетный гость из Антарктиды, сообщил судья Гусь. Вот он. Смотрят спортсмены, медленно ковыляет к ним чудная птица. С лапы на лапу переваливается, еле сохраняя равновесие. Чего ждать этого капушу? И так ясно, мы обгоним его в 2 счета. Пора начинать, загалдели все. Убедили, усмехнулся судья. На старт, внимание, марш. Птицы кинулись в речку, а чуть позже и подоспевший пингвин. Вся его неуклюжесть мгновенно исчезла. Почетный гость стремительно рванулся вперед, по дельфиньи выпрыгивая из воды, и достиг финиша намного раньше остальных. «Поздравляю!» Гусь пожал крыло победителю и вручил медаль. Утки и чайки обступили пингвина. «Ты, оказывается, отличный спортсмен, нас обогнал». «И не только вас», — скромно опустил глаза чемпион. «Я плаваю быстрее всех птиц в мире и ныряю лучше всех. Захочу, нырну на глубину 500 метров». «Ты супер птица», — восхитились недавние соперники. «Оставайся у нас, будешь нашим тренером». «Спасибо», — поклонился пингвин, — «но мне пора лететь в Антарктиду к деткам». «А с какой скоростью ты полетишь?» — спросили чайки. «Примерно 2000 километров в час». «Фантастика!» – ахнули все. «Да ты прямо сверхзвуковой пингвин». «Верно, сверхзвуковой», – кивнул пингвин. «Только не я, а самолет. И я вообще не летаю. Мои крылья приспособлены лишь для плавания. До свидания, друзья». И помчался в аэропорт на такси.